Так, всем привет! На сегодня приступаю к камину, к облицовке его. Буду положить вот такую плитку или камень, как говорят. Вот такая она симпатичная. Вот мне понравилось. В дальнейшем колер подберем, вот какой понравится по цвету, и лаком скроется. Вот. Ну, единственное, значит, я что-то изначально даже не подумал об этом, но проблемка такая небольшая есть. Вот на углах, вот, на стыку угла, то есть здесь немножко, конечно, нужно повозиться. Вот, где сам стык угла получается. Значит, здесь я делал таким образом. Вот одну плитку, вот лицевую, значит, подрезал вот под углом, чтобы это промыкание было меньше заметно. Вот, но это уже просто встык к ней. И старался подбирать, чтобы вот где промыкание вот углов, как бы чтобы орнамент более-менее сейчас совпадал. Вот. Вот такой момент. Дальше здесь, конечно, есть не очень хороший. Подрезал все при помощи стусла. Дальше я покажу еще. Вот и ножовки по металлу. То есть режется, конечно, гипсом очень просто. То есть вообще обрабатывается очень хорошо, очень легко. Вот. В принципе, конечно, взять, если, к примеру, там под кирпич, если взять, а еще если, допустим, ложить под шов, там кирпич, вот, делать шов небольшой, там вообще будет без проблем. Вот. То есть там же можно будет, в данном случае где-то будет что-то не совпадать, поиграть со швом можно, там чуть-чуть где-то можно на миллиметр больше, там на миллиметр меньше, то есть все это выгнать, вот, будет все четко. Здесь же не знаю, что получится. Поскольку здесь она ложится вся в стык, вот, посмотрим. Ну, в общем, приступаем к работе. Значит, ложить буду на клей для камина, для печей. Да, я здесь вчера еще подготовил себе, полдня провозился вот такие заготовки. Вот понамечал сразу же. Вот поставил, значит, номер, где какая с какой совпадает. То есть это вот мы видим уже не совпадает. Это 5, это 4. Так, это значит 5. Так, 5 вот у нас. Нам даже не какая 5. Здесь нужна нам 1. Так, вот единичка. Так, единичка должна быть внизу. Да. Так, левую выносить, наверное, и на камин, вот, и на плитку, скорее всего, чтобы лучше была адгезия. Так, ну поехали.
Так, значит, бока вот обложил. Сейчас буду залаживать низ. Сразу клеем, как бы это затянул. Вот. Значит, здесь буду плитку уже ложить разбежку.
Так, значит, вот так зарезаем. Вот прямой рез сделаем. Сделали метку и в конце, если чуть отломалось, ножиком подправляем. Вот так. Так, прямой и, значит, под углом. В конце стараемся потихоньку резать, чтобы не ломалось. Там малость вот остается, это ножиком 2 секунды поправляется. Вот и все. Значит, вот так вот зарезаю, значит, эту плитку. Итак, значит, камин мы уже обложили. Сейчас будем облаживать уже дымосборник. Вот. Но здесь, в принципе, все то же самое, что и у камина. Тоже позамеряли все, подрезали. Значит, вот такие сделали метки, чтобы было понятно направление плитки, стрелками указываем. Вот. Куда какую уложить. Я сначала подогнал, вот, чтобы просто время не терять, поскольку это долго. Все эти замеры, эти подгонки и так далее. Вот, а там мы позамеряли все. И сейчас уже будем укладывать. Тут где-то, по-моему, я проложил 9 рядов. Вот. И получается, она как бы под уклоном, она не падала, ничего.
Итак, дымосборник вот уже обложил. Вот так получилось. Но дальше мы еще делаем, значит, берем вот наждачку такую крупную. И вот все вот эти вот углы, стыки, поскольку, видите, здесь вот где-то больше торчит, то есть начинаем их как бы вот так сглаживать, чтобы оно было более-менее одинаково. То есть вот такой еще здесь процесс нужно делать. Здесь остаются полосы вот изначально, но ничего, это, то есть потом мы еще возьмем мелкой наждачкой, вот и мелкой наждачкой потом почистим, чтобы не было заметно таких полос. Так, ну в общем, вот так зачищаем мы везде, вот по всему полностью, по всем углам, промыкание здесь, то же самое вот и здесь. Здесь вот я почистил. Но оно, конечно, прям не получится вот в идеале, ну, скажем так, ну, сравнять все. Где-то в любом случае какие-то будут маленькие чуть-чуть выступы, вот, но это не страшно. То есть оно в итоге будет нормально смотреться, вот угол. То есть, ну вот видно, вот торчит вот кусок такой. То есть вот его нужно вот так вот нам с этим сравнять. Вот здесь тоже вот, тоже снимаем его. Вот эти можно, так скажем, немножко вот закруглить. То есть вот таким образом зачищаем. Да, и потом еще нам останется, значит, вот видите, то есть как ни подгоняй, но тем не менее, ну, то есть идеально не получается его, вот так скажем, вот, сопоставить. Есть как бы вот щель, где-то больше, где-то меньше. Так вот еще потом нужно будет, значит, герметиком вот пройти и эту щель еще заделать нам. Это вот и здесь к стенке примыкания тоже вот есть, где-то попадают небольшие такие моменты. Вот здесь. В общем, где вот такие получились на стыках вот щели, то есть мы герметиком заделаем. Вот, в принципе, и все. По сути это дело. Так что сейчас зачищаем все углы, а дальше будем герметиком это заделывать. Итак, зачистили, значит, углы наждачкой крупной, вот так все получается. В принципе, все неплохо. Только лишь останется еще нам вот это заполнить, эти швы большие, вот и все. Но сейчас еще нужно пройти, вот я взял такую сетку уже использованную, вот если будет видно, в общем, вот видно, да, остаются такие, не слишком такие, как бы полосы крупные. Вот так сейчас уже зачищаем вот этой мелкой. Вот и смотрите, то есть получается уже совсем другое дело. Вот, и вот так полностью везде проходим.
Ну вот так, сейчас уже это все выглядит гораздо лучше. Так, ну и так далее. Здесь уже я вот тоже прошел все. Вот. Сейчас еще здесь вот осталось эти углы и все. То есть можно будет потом уже герметиком заполнять. Да, но изначально еще нужно будет, конечно, загрунтовать все это дело. Так, значит, далее грунтуем. Грунтуем тщательно, поскольку гипс очень много грунтовки забирает. Так, дожидаемся высыхания и будем уже потом эти все стыки, значит, заделывать герметиком. Думал еще изначально взять тоже гипсом позамазывать, но есть как вероятность, что потом может быть здесь трещины пойти. Вот. Так что лучше, я думаю, все-таки герметиком заделать. Итак, грунтовочка у нас, значит, высохла. Вот, и пробуем заделывать эти швы. Так. Посмотрим, как оно будет еще. Так, сразу берем какую-то тряпочку и пробуем пальцем. Ну, неплохо. Заполняет хорошо.
Так, ну в общем, здесь, думаю, все понятно. Вот так заделаем все вот эти, где у нас не плотно, заделаем все эти стыки, и, по сути дела, у нас будет все. Ну, останется еще, конечно же, покрасить. Это уже будет другое видео. Вот взял вот такой колер. Вот цвет песочный. Вот. Так что на этом пока все. Останется только лишь покраска одна.